Дорогие друзья, мы продолжаем с вами изучать первую книгу Царств. Итак, переходим к 11 главе. Не все детали, обрисованные в этой главе, будут понятны нам, если мы не обратимся к источнику дополнительному, который у нас есть благодаря находкам, сделанным в пещерах Кумрана, недалеко от Мертвого моря. И вот в одной из рукописей, обнаруженных в Кумране, в которой как раз-таки содержится фрагмент из первой книги Царств, сообщается некоторая предварительная информация к эпизоду 11 главы. Этой информации нет в масоретском тексте и нет ее в синодальном тексте. Итак, перед первым стихом 11 главы в этом фрагменте из кумранской рукописи читаем следующее. Нахаш, в синодальном тексте он назван Наас. Царь Аммонитский жестоко угнетал жителей колена Гадова и Рувимова. Он выколол правый глаз каждого из них и навел трепет и ужас на Израиль. Ни одного из израильтян не осталось за Иорданом, чей бы правый глаз не выколол Нахаш, царь аммонитян. Кроме 7000 человек, которые сбежали от аммонитян и пришли в Иавис Галаадский. Итак, здесь сообщаются предварительные детали события, описанного в 11 главе. Первый стих 11 главы гласит: «И пришел Наас, аммонитянин, и осадил Иавис Галаадский. И сказали все жители Иависа: заключи с нами союз, мы будем служить тебе. Тогда сказал им Наас: я заключу с вами союз, но с тем, чтобы выколоть у каждого из вас правый глаз, и тем положить бесчестие на весь Израиль». То есть здесь вот в кумранской рукописи объясняется жестокий обычай аммонитского царя выкалывать правый глаз, видимо, мужскому населению, завоеванному его войсками. Израильтяне здесь изображаются боящимися, изображаются бессильными, абсолютно беспомощными, готовыми даже заключить союз. Здесь используется древнееврейский термин «берит» – договор, согласно которому они готовы стать вассалами, рабами аммонитского царя. И почему сложилась такая ситуация? Конечно, здесь священный писатель подчеркивает, что в Израиле отсутствовала единая административная система управления, отсутствовало в целом единство израильских колен, не было регулярной армии и прочего, того, что составляет неотъемлемую часть государственного аппарата, скажем так, потому что, по сути, не было еще самого государства. Когда у старейшин Иависа Галаадского уже не оставалось никакого выбора, они предпринимают попытку все-таки договориться с аммонитским царем. Они просят его, чтобы он разрешил им послать за помощью в Израиль. А что значит в Израиле? Они тоже вроде бы находились в Израиле, но дело в том, что Иавис Галаадский находился за Иорданом, то есть на восточном берегу реки Иордан. И вот старейшины посылают людей из Иависа на правый берег Иордана, на западную сторону реки, и послы Иависа Галаадского приходят сразу же, сказано, в Гиву Саулову. Это тот город, в котором жил Саул, и это тот самый город, который упоминается в конце книги Судей, где совершилось некогда мерзкое, отвратительное деяние, изнасилование над наложницей левита. Об этом мы говорили ранее. И когда Саул услышал о том, что произошло, а он в это время, сказано, пришел с поля, то есть он работал на поле своего отца, и он услышал, как плачет народ, то сошел на него Дух Божий, и сильно разгневался он, пришел в ярость, взял пару валов, рассек их на части и послал во все пределы израильские через послов
объявляя, что так будет поступлено с валами того, кто не пойдет за Саулом и за Самуилом. И напал страх Господень на народ, и выступили все как один человек. Во-первых, здесь на что нужно обратить внимание? На то, что жители Иовиса Галаадского приходят в Гиву Саулову. Не куда-либо в другой город какой-либо, да, они приходят сразу сюда. Почему? Потому что во времена судей, когда колено Вениаминова было практически истреблено из-за их греха, из-за их злодеяния, среди вениамитян остались только несколько сотен мужчин. И вот им предложили взять в жены девиц из жителей Иовиса Галаадского. Весь город был истреблен, остались только девицы. Вот их взяли в жены представители, оставшиеся в живых представители колена Вениаминова, жившие, очевидно, как раз-таки в Гиве. И вот тогда эта связь между Иовисом Галаадским и Гивой Вениаминовой обнаруживается, да, она становится явной, когда мы проводим параллели между этими двумя рассказами. Это первое. А второе это то, что на Саула сказано «сошел Дух Божий». Он его буквально как бы здесь подчеркивает, он его охватил, Дух Божий. И по сути здесь происходит то же, что описано в рассказах о судьях Гафанииле, Гидеоне и Иефае, которые были также охвачены Духом Господа, ведя израильские войска к победе над врагами. Это же выражение используется в описании героических подвигов судьи Самсона. Таким образом, здесь Саул изображается, в общем-то, как харизматический вождь, подобный древнеизраильским судьям. Поступок Саула, совершенный под воздействием Духа Божия, когда он разрубил на части волов своих и послал эти части по израильским коленам, имеет сходство с тем, что сделал левит с телом своей наложницы в 19 главе книги Судей, призвав израильтян к мести. Наложница была убита, как мы уже знаем, именно в городе Гиве. В истории Саула призыв к израильским коленам совершался таким образом, вероятно, с целью напомнить о заключенном израильтянами завете крови, а также об их клятвенном обязательстве помогать братьям в случае военной необходимости. И таким образом, своим символическим действием и словами Саул на самом деле налагал проклятие на тех, кто не пойдет за ним. То есть выражение «так будет поступлено с валами того, кто» в действительности означает «это произойдет с тем», не с валами, да, а с тем, кто не пойдет за Саулом воевать против аммонитян. Итак, когда к Саулу собралось большое ополчение со всего Израиля, он одерживает победу над аммонитянами у стен Иовиса Галаадского. И вслед за этой победой пророк Самуил, собрав израильтян в древний священный город Израиля Галгал, который был первым городом, первым местом, скажем так, на пути израильтян после перехода через Иордан, где они установили 12 камней. То есть это был, по сути, первый древнеизраильский, общеизраильский жертвенник в земле обетованной. Вот в это место собирает Самуил израильтян для того, чтобы обновить завет с Господом. Здесь важно то, что трижды встречаются фразы со словом «спасение». С одной стороны, спасителем здесь явно признается сам Саул, а с другой стороны, спасение приписывается Богу. Саул говорит: «В этот день, сегодня, Господь совершил спасение
в Израиле. То есть сам Саул приписывает первую свою победу не себе, не своим достоинствам, не своим способностям, а помощи Божьей. Это очень важно, особенно учитывая последующие его действия, в которых он пытался подчеркнуть именно свои успехи, личные успехи в победах над врагами. Таким образом, Господь показал свою готовность и впредь быть спасителем Израиля, несмотря на отвержение народа и введение монархии. После этих событий Самуил обновляет царство в Галгале, однако это обновление было связано не столько с подтверждением царского достоинства Саула, сколько с восстановлением верности царству Ягве, Бога Израилева. При этом, возможно, во время церемонии в Галгале был подтвержден договор между царем и народом пред Господом. То есть церемония эта носила явно религиозное значение, в отличие от совершенного в Мицпе, в Массифе, описанного в 10 главе. Итак, в этот момент Саул доказал свою способность быть израильским царем, предводителем израильского войска, и таким образом он становится царем уже де-факто, фактически. То есть в 10 главе описано, еще раз подчеркнем, описано, как Саул становится царем юридически, формально. В 11 же главе описывается после его победы, что он становится царем уже де-факто. И сказано, что все израильтяне это признали. 12 глава, в которой содержится заключительная речь пророка Самуила, по мнению некоторых исследователей, является торжественной речью, проповедью, которая отмечает завершение целой эпохи судей, подобно последней речи Иисуса Навина, которая, в свою очередь, была завершением, скажем так, эпохи завоевания земли обетованной. Так вот, во-первых, здесь говорится о том, как Самуил обвиняет народ в безрассудном стремлении к монархии. В том, что они требовали царя, несмотря на спасающую силу Бога, дававшего народу спасителей, судей. Таким образом, они сомневались в самой способности Господа и в дальнейшем их спасать. Затем пророк говорит о возможности мирной и безопасной жизни в будущем при условии верности народа Господу. Здесь представлено, можно сказать, бескомпромиссное богословие двух путей. Пути верности Господу и пути неверности. Первый ведет к благословению, второй ведет к проклятию и гибели. Итак, это богословие оканчивается предупреждением о катастрофе, которая прочитывается как, если можно так выразиться, как эпитафия на падение Иудейского царства. Пророк говорит: если вы будете делать зло, то и вы, и царь ваш погибнете. В первой части речи, в 7-11 стихах, пророк Самуил обобщает благодеяние Господа в отношении к своему народу, к Израилю. Эти благодеяния были явлены в спасении Израиля от рабства в Египте, во владении землей обетованной, а позднее в периоды притеснения и спасения в эпоху судей. Несмотря на эти благодеяния, на эту праведность Господа, поскольку Господь был верен завету со своим народом и спасал его от врагов, несмотря на это, пророк Самуил говорит: вы все-таки потребовали царя. Вы потребовали царя, и вот царь, которого вы избрали, которого вы требовали. Вот Господь поставил над вами царя,
Так сказано в 13 стихе. И вот следует отметить, что 12-13 стихи – это центр, это середина всей речи пророка Самуила. То есть, очевидно, эти стихи очень важны. Здесь говорится о том, что согласно словам Самуила, израильтяне потребовали царя, увидев, что Наас Аммонитский идет против них. То есть здесь уже угроза была не со стороны филистимлян, а со стороны аммонитян. В 8 главе ничего подобного об этом нет. Да? То есть пророк Самуил говорит, что вот этот новый грех превосходит по своей тяжести все предыдущие грехи израильтян, поскольку требование народа, как уже было сказано, ставило под сомнение попечение Господа о благополучии своего народа. В особенности это стало очевидным, когда появился вот этот новый враг Нахаш, царь Аммонитский. А в 13 стихе представлено решение одной из главных проблем Древнего Израиля – проблемы царской власти. Внимание здесь акцентируется на том, что сам Господь даровал людям царя, учредив монархию в качестве инструмента управления своим народом. В синодальном тексте мы читаем: «Вот Господь поставил над вами царя». Но в еврейском подлиннике здесь стоит глагол «натан» – «давать» или «даровать». То есть здесь священный писатель делает акцент на том, что царь – это своего рода дар Господа своему народу. Для чего? Для чего Господь позволил ввести монархию в Израиле? Мы уже говорили о том, что в этот период израильтяне могли быть ассимилированы врагами. Они могли потерять свою национальную и религиозную идентичность. И под угрозу, можно даже сказать, ставился план Господа в отношении как своего народа, так и всего человечества. И Господь таким образом, даруя Израилю царя, по сути, опять же, спасает израильтян, спасает их от гибели. И здесь показано решение проблемы монархического правления, которое оставалось центральной для всего эпизода, начиная от 8 главы и заканчивая вот этой 12 главой первой книги Царств. Таким образом, согласно сообщению этого стиха, царская власть для Израиля не является злом сама по себе, ведь царя дает Бог. И если учесть, что эта фраза занимает, как уже было сказано, центральное положение во всей речи пророка Самуила, то становится очевидным, что в целом в этой главе, в общем-то даже и во всем этом разделе, представлены, если не промонархические тенденции, то, по крайней мере, точно не антимонархические. Да? То, о чем мы говорили на предыдущих лекциях. И последнее, что следует сказать, это обозначить два пути, о которых кратко я уже говорил: путь благословения и путь проклятия. Об этом говорится в 14-15 стихах этой главы. «Если будете бояться Господа и служить Ему, и слушать гласа Его, и не станете противиться повелениям Его, будете вы и царь ваш, который царствует над вами», имеется в виду, вы будете благословлены Господом. «А если не будете слушать гласа Господа, то рука Господа будет против вас, как была против отцов ваших». Итак, с момента введения в Израиле царской власти начинается новая эпоха. Появляется вероятность разделения народа по принципу верности и конфликта интересов между Господом и царем. Здесь это, в общем-то, обозначается. Самуил требует от израильтян обновить свою решимость слушаться Господа, следовать Его воле, не восставать против Его заповедей, показав таким образом, что они продолжают признавать Его своим царем, несмотря на наличие у них земного царя. Следствием такого поведения
будет дальнейшая помощь от Господа в войне, а также пользование всеми благами Его правления, описанными в благословениях Завета, еще в 28 главе книги Второзакония. А в 15 стихе описан альтернативный этому путь отвержения власти Господа, следуя по которому Израиль наведет на себя проклятие Завета, изложенное задолго до этого Моисеем на равнинах Моава, также представленное в конце книги Второзакония. И по сути здесь кратко представлена история Северного и Южного Израильского и Иудейского царств. За редкими исключениями это история отступничества от заповеди Господа. И такое поведение приводило к исполнению проклятий Завета в эпидемиях, засухах, нашествии иноземцев и в конечном счете окончившихся пленом сначала Северного царства, а затем и Южного, и завоеванием всей страны и разрушением Иерусалима и храма. На этом мы закончим рассмотрение данного эпизода. А теперь вопрос.